أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Заканчивая свое повествование о Хазрате Абу Бакре, да будет доволен им Аллах, я сказал, что нашлись дополнительные материалы о тех сподвижниках, о которых я уже рассказывал в начале своих повествований. Я обещал, что расскажу о них, или они будут опубликованы. Однако некоторые люди написали мне, что они получили большую пользу от моих проповедей, и поэтому, согласно их словам, было бы лучше, если бы я рассказал об этом. Я тоже подумал, что будет уместно, если я расскажу об этом, поскольку пятничную проповедь слушают многие люди. Первое повествование о Хазрате Хамзе. Он был дядей посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и очень сильно любил его. Когда Хазрат Хамза обрел мученическую смерть, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был очень сильно опечален, и из этого можно сделать вывод о том, как сильно он любил его. Некоторые материалы о нем будут повторяться. Повествуется о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, любил имя Хамза. Хазрат Джабир бин Абдулла, да будет доволен им Аллах, повествует. У одного из подвижников родился мальчик, и он спросил у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, как его назвать. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Назови его по имени Хамза Абдуль-Мутталиба, поскольку я люблю это имя больше всех имен». В книге Табакатуль Кубра о семье Хазрата Хамзы написано: его первое бракосочетание было с дочерью Мала бин Малика из племени Ауз. От этого брака родились Яла и Амир. Он был известен под куньей Абу Яла. Его второй брак был с Хауля бинат Кайс Ансари. От этого брака родился Амара. По второй кунье его называли Абу Амара. Его третий брак был с Сальмой, сестрой Асмы бинат Умайс. От этого брака родилась Амама. Это та самая Амама, из которой возникла ссора между Хазратом Али, Хазратом Джафаром и Хазратом Зейдом ибн Хариса. Каждый из них хотел стать ее опекуном. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вынес решение в пользу Хазрата Джафара бин Абу Талиба, поскольку тетя Амамы Хазрат Асма бинат Умайс была супругой Хазрата Джафара бин Абу Талиба.
От его сына Ялы родилась Амара, Фазл, Зубайр, Акель и Мухаммад. Все они умерли еще в раннем детстве. Таким образом, потомство Хазрата Хамзы не имело продолжения. О ссоре Хазрата Али, Хазрата Джафара и Хазрата Зейда бин Хариса из-за Амамы в хадисах Бухари повествуется. Хазрат Бара передал: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, решил совершить умру в месяц Зулькаада, но жители Мекки не разрешили ему туда войти. Между ними был заключен договор о том, что они смогут совершить умру в следующем году и что они смогут оставаться в Мекке в течение 3 дней. В этом договоре было указано, что Мухаммад, посланник Аллаха, примет условия этого договора. Однако мекканцы не согласились с этим и сказали: «Если бы мы приняли тебя в качестве посланника Аллаха, то мы не смогли бы удержать тебя от вхождения в Мекку. В наших глазах ты являешься всего лишь Мухаммадом бин Абдуллой». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил им: «Я являюсь Мухаммадом бин Абдуллой и посланником Аллаха». После этого он повелел Хазрату Али стереть слова посланника Аллаха. Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, сказал: «Клянусь Аллахом, я не сотру эти слова, поскольку этот сан даровал вам Всевышний Аллах». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, взял эту бумагу, и несмотря на то, что он не умел писать, он написал: «Мухаммад бин Абдулла принимает эти условия. Мы въедем в Мекку без оружия, кроме мечей в ножнах. Мы никого не уведем из Мекки, даже если он пожелает уйти вместе с нами. Мы никому из своих людей не разрешим остаться в Мекке». Таким образом, на следующий год, согласно этому договору, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл в Мекку. Когда закончился его 3-дневный срок, курайшиты пришли к Хазрату Али и сказали: «Скажи своему спутнику Мухаммаду, что срок его пребывания в Мекке истек». Таким образом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, уехал из Мекки. Повествуется, что дочь Хазрата Хамзы, Амара, согласно другим повествованиям, ее звали Амара или Аматтула, ходила за посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и повторяла: «О мой дядя! О мой дядя!» Хазрат Али взял ее за руки и, обратившись к Хазрат Фатиме, сказал: «Возьми с собой дочь своего дяди». И она посадила ее за собой на верховое животное. После этого Хазрат Али, Хазрат Зейд и Хазрат Джафар стали спорить о ней между собой. Хазрат Али сказал: «Я взял ее с собой, поскольку она дочь моего дяди». Хазрат Джафар сказал: «Она дочь моего дяди, ее тетя по матери, Асма бинт Амис, является моей супругой». Хазрат Зейд сказал: «Она дочь моего брата, поскольку посланник Аллаха сделал его побратимом Хазрата Хамзы». Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, решил ее вопрос и сказал, что она будет жить вместе со своей тетей у Хазрата Джафара, поскольку тетя обладает статусом матери. Обратившись к Хазрату Али, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Ты мой, а я твой». Обратившись к Хазрату Джафару, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Ты похож на меня внешне и по характеру». Обратившись к Хазрату Зейду, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Ты мой брат и друг». Хазрат Али, обратившись к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «А что, если бы вы женились на дочери Хамзы?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Он был моим молочным братом, я же ее дядя». Иногда некоторые ссоры между людьми доходят до офиса Каза. Но, как видите, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, уже вынес свое решение относительно таких вопросов. О том, как Хазрат Хамза принял ислам, подробно написано в книге под названием «Раузуль Асаф». Из дополнительных сведений, которых нет в книге Ибн Исхака, в этой книге повествуется следующее.
Когда я услышал о событии, случившемся между Мухаммадом и Абу Джахлом, я с гневом сказал, что я тоже принадлежу к религии Мухаммада. Подробно об этом я уже рассказывал. После этого я устыдился и подумал, что теперь я покинул религию своих предков. Я не мог уснуть всю ночь. Затем я пришел к дому Аллаха и стал с рыданием молиться со словами: «О Аллах, раскрой мое сердце для истины и удали мои сомнения». Таким образом, все сомнения были удалены из моего сердца. Утром я пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и рассказал ему обо всем. И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, помолился за укрепление моих стоп. Хазрат Амар повествует: Хазрат Хамза, обратившись к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Покажи мне лицо Джабраила». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в ответ изрек: «Ты не обладаешь силой видеть его». Однако Хазрат Хамза настаивал на этом, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел ему сесть рядом и затем сказал: «Посмотри, Джабраил спустился на дерево, которое служило мушрикам в качестве вешалки, на которой они вешали свои одежды во время обхода Каабы». Хазрат Хамза заметил, что ноги ангела были подобны зеленому камню под названием Забарджат. Это драгоценный камень, похожий на изумруд. На второй год хиджры, в месяц Сафар, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выехал из Медины в сторону Абвы. В этом походе вместе с ним был и Хазрат Хамза. Он нес белое знамя посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Согласно одному повествованию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в свое отсутствие назначил Саада бин Абаду амиром Медины. В этом походе не было сражения, обе стороны заключили между собой мирный договор. Этот договор был между посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и племенем Бану Замра. Это был первый поход, который возглавил посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Второе название этого похода – поход на Ваддан. Относительно этого похода Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Жизнеописание печати пророков» написал следующее. Уже упоминалось, что Божье разрешение на джихад посредством меча было дано в месяце Сафар во время второго года по хиджре. Поскольку требовались немедленные действия для защиты мусульман от кровавых намерений и угрожающих планов курайшитов, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, во имя Аллаха Всевышнего выехал из Медины с общиной мухаджиров. Перед отъездом святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назначил Саада бин Убаду, главу племени Хазрач, амира Медины на время своего отсутствия, и отправился на юго-запад от Медины в Мекку, пока, наконец, не достиг Вадана. Здесь проживали люди из племени Бану Замар. Это племя было ветвью племени Бану Кинан, и таким образом эти люди оказались двоюродными братьями курайшитов по отцовской линии. Прибыв сюда, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вступил в переговоры с вождем племени Бану Замар и заключил договор по взаимному согласию. Условия этого договора заключались в том, что племя Бану Замар будет поддерживать дружественные отношения с мусульманами и не будет помогать врагу против них. Более того, они должны были немедленно прибыть, если святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, призовет их поддержать мусульман. С другой стороны, от имени мусульман святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, согласился с тем, что мусульмане должны были поддерживать дружеские отношения с племенем Бану Замар и помогать им всякий раз, когда это требовалось. Этот договор был официально составлен и подписан обеими сторонами. После 15-дневного отсутствия святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вернулся обратно. Другое название этого похода – поход на Ваддан, а также Газва Абва. Это потому, что деревня Абва находится недалеко от Ваддана, и это было то самое место, где скончалась благородная мать святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним.
Историки пишут, что в этом походе, наряду с племенем Бану Замар, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, осознавал также присутствие курайшитов. Это означает, что на самом деле эта кампания святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, была направлена на то, чтобы подавить угрожающие замыслы курайшитов. Кроме того, его целью было рассеять то ядовитое и угрожающее влияние, которое могли создать караваны курайшитов и так далее. Их создавали против мусульман племена Аравии, и из-за этого состояние мусульман в то время было чрезвычайно уязвимым. Как я уже говорил, знамя посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в этом походе было в руках Хазрата Хамзы. На второй год хиджры, в месяц Джамадиуль-Ула, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по информации своих разведчиков, выехал из Медины вместе со своими 200 сподвижниками в сторону Ашира. Вместо себя он назначил амира Медины своего молочного брата Хазрата Абу Сальму бин Абдуль-Асада. В этом походе тоже белое знамя посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находилось в руках Хазрата Хамзы. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, добрался до берега моря в местность под названием Ямба, которая находится возле местности Ашир. В этом походе тоже не было сражений. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, заключил мирный договор с племенем Бану Мудлич на тех же условиях, что и с племенем Бану Замра. О том, как происходил поединок 1 на 1 во время битвы при Бадре, Хазрат Мирза Башир Ахмад написал следующее. Однако в это время была явлена удивительная картина Божьей силы. Расположение обеих армий было таково, что в глазах курайшитов мусульманская армия оказалась более чем вдвое больше своей фактической численности. Из-за этого неверующие были охвачены сильным страхом. С другой стороны, армия курайшитов в глазах мусульман казалась меньше их действительной численности, и благодаря этому мусульмане были укреплены большей уверенностью. Курайшиты пытались увидеть истинный размер мусульманской армии, чтобы утешить сердца тех, кто был испуган этим. С этой целью вожди курайшитов отправили Умара бин Вахба объехать на коне всю мусульманскую армию, чтобы выяснить ее реальную численность и узнать о том, было ли у нее какое-либо скрытое подкрепление. Поэтому Умайр сел на коня и объехал мусульманскую армию. Но при этом он увидел такой благоговейный трепет, решимость и бесстрашие перед лицом смерти, что вернулся назад, охваченный безмерным страхом, и, обратившись к курайшитам, сказал: «Я не смог обнаружить никакого скрытого подкрепления, но, о отряд курайшитов, я был свидетелем того, что в мусульманской армии на седлах верблюдец сидят не мужчины, а скорее на них восседает смерть. Разрушение восседает на спинах верблюдец Ясриба». Когда курайшиты услышали эту новость, волна беспокойства прокатилась по их рядам. Сурака, пришедший в качестве их поручителя, был настолько поражен благоговением, что сбежал после своего исцеления. Когда люди попытались удержать его, он сказал: «Я вижу то, чего не видите вы». Когда Хаким бин Хизам услышал мнение Умайра, он в отчаянии пришел к Утбе бин Рабиа и сказал: «О Утба, в конце концов, это возмездие за Амара Хазми. Ты желаешь добиться этого от Мухаммада, потому что он был твоим сообщником. Разве не было бы лучше, если бы вы заплатили выкуп его наследникам и повернули назад вместе с курайшитами? Ты всегда будешь известен под добрым именем». Утба, который сам был напуган, не мог желать ничего лучшего, и он сразу же сказал: «Конечно, я согласен. И все-таки, Хаким, мы родственники с мусульманами. Будет ли правильно, если брат поднимет меч против своего брата, а отец против своего сына? Иди к Абуль-Хакаму, то есть Абу Джахлю, и изложи ему эту идею». Затем Утба сел на своего верблюда и начал по собственной воле убеждать людей и говорить: «Это неправильно воевать против родственников. Мы должны повернуть назад и оставить Мухаммада на произвол судьбы и позволить ему самому уладить свой вопрос с племенами Аравии. Посмотрим, что получится, а ведь это не так-то просто. Наша задача бороться с мусульманами.
Потому что даже если вы назовете меня трусом, хотя я им не являюсь, я вижу людей, которые жаждут выкупить смерть. Когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, издалека заметил Утбу, он сказал: «Если есть кто-то из армии курайшитов, кто обладает некоторым благородством, то это, безусловно, всадник на этом красном верблюде. Если эти люди прислушаются к его советам, это пойдет им на пользу». Однако, когда Хаким ибн Хизам подошел к Абу Джахлю и представил ему это предложение, можно ли было ожидать, что этого фараона своего народа уговорят на такое? Он немедленно возразил: «Ну-ну, теперь Утба начал видеть своих родственников перед собой». Затем он призвал Амара Хазарми, брата Амира Хазарми, и сказал: «Ты слышал, что говорит твой союзник Утба? Особенно, когда возмездие за твоего брата в наших руках». Глаза Амира от ярости налились кровью, и, согласно арабскому обычаю, он сорвал с себя одежду и, обнажившись, начал кричать: «Горе Амру, за моего брата не мстят! Горе Амру, за моего брата не мстят!» Этот крик пустыни разжег огонь вражды в сердцах курайшитов, и печь войны разгорелась в полную силу. Насмешка Абу Джахля привела Утбу в ярость. Охваченный яростью, он взял своего брата Шайбу и сына Валида и двинулся впереди армии неверных. Согласно древнему арабскому обычаю, он стал вызывать мусульман на поединок. Несколько ансаров уже собирались двинуться вперед, однако святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, остановил их и сказал: «Хамза, встань! Али, встань! Убайда, встань!» Все трое были очень близкими родственниками святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и он хотел, чтобы его собственные родственники первыми выступили вперед перед лицом опасности. С другой стороны, увидев ансара, Утба и его товарищи воскликнули: «Мы не знаем вас, приведи к нам людей, равных нам». Поэтому Хамза, Али и Убайда вышли вперед. Согласно арабскому обычаю, каждая сторона назвала себя, после чего Убайда бин Матлиб противостоял Валиду, Хамза противостоял Утбе, а Али противостоял Шайбе. Хамза и Али обратили своих противников в пыль всего 2 ударами, однако между Убайдой и Валидом произошел обмен 2 или 4 сильными ударами. В конце концов, они оба упали на землю, получив тяжелые ранения от рук друг друга. Услышав это, Хамза и Али быстро продвинулись вперед и, покончив с Валидом, отнесли Убайду в свой лагерь. Убайда, однако, не смог оправиться от полученных ранений и скончался на обратном пути из Бадра. Хазрат Хамза в битве при Бадре убил вождя курайшитов Тайму бин Хадия. Также существует повествование о том, как Хазрат Хамза убил верблюдицу Хазрата Али после битвы при Бадре. Это событие повествуется в хадисах Бухари. Сообщается, что Али бин Абу Талиб, да будет доволен им Аллах, сказал: «В день битвы при Бадре, в которой я участвовал, вместе с посланником Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, в качестве военной добычи мне досталась молодая верблюдица, а кроме того, посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, дал мне еще одну старую верблюдицу. Как-то раз я заставил этих верблюдиц опуститься на колени у дверей дома одного из ансаров, желая загрузить на них душистый тростник, чтобы продать его и устроить на вырученные деньги угощение по случаю женитьбы на Фатиме, а со мной был один ювелир из племени Бану Кинка. В это время в доме находился Хамза бин Абдуль-Мутталиб, пивший вино вместе с какой-то певицей. Она пела песню, в которой были такие слова: «О, Хамза, закали молодых верблюдец». Хамза направился к этим верблюдицам со своим мечом, отрезал им горбы, разрезал им бока и достал части их печени. Ибн Джарир спросил Ибн Шихаба: «И он отрезал часть горба?» Он ответил: «Он отрезал оба горба и унес их». Али, да будет доволен им Аллах, сказал: «Увидев это, я пришел в ужас и отправился к пророку Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, у которого находился Зейд бин Хариса, и рассказал ему обо всем. Выслушав меня, пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вместе с Зейдом вышел из дома, и я тоже пошел вместе с ним. Он вошел к Хамзе и стал порицать его, охваченный гневом. Что же касается Хамзы, то он посмотрел на него и сказал: «Разве вы не являетесь только рабами моих предков?
Тогда посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, стал пятиться назад и покинул их, и все это случилось до того, как вино было запрещено. Это событие произошло в то время, когда вино еще не было запрещено. А после того, как вино было запрещено, сподвижники даже не касались его. Они сразу же подчинились повелению Всевышнего Аллаха. Вот таким был уровень повиновения сподвижников. Они сразу же разбили все свои кувшины с вином. Они не говорили, что будут удаляться от этого постепенно, как сегодня говорят об этом наркоманы, которые все время клянчат отсрочку. Таким образом, уровень веры сподвижников постоянно повышался. Без сомнения, позднее Хазрат Хамза испытывал стыд, вспоминая эти свои слова. После битвы при Бадре был поход в Бану Кинка. В этом походе также принимал участие Хазрат Хамза. Он также нес белое знамя посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге пишет об этом следующее. Уже упоминалось, что когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, переселился из Мекки и прибыл в Медину, среди иудеев, населявших в то время Медину, было 3 племени. Там были племена Бану Кинка, Бану Надир и Бану Курайза. Как только святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, прибыл в Медину, он заключил договоры о мире и безопасности с этими племенами и заложил основу для мирного и гармоничного сосуществования. По этому соглашению все стороны несли ответственность за поддержание мира и безопасности в Медине. Если какой-либо внешний враг нападет на Медину, они все вместе будут ответственны за ее защиту. Сначала иудеи соблюдали договор и, по крайней мере, открыто не создавали конфликта с мусульманами. Однако, когда они начали замечать, что мусульмане продолжают набирать силу в Медине, они начали менять свое отношение и твердо решили положить конец к этому растущему могуществу мусульман. С этой целью они начали использовать всевозможные законные и незаконные способы, настолько, что даже не удержались от попытки посеять раскол среди мусульман и таким образом спровоцировать гражданскую войну. Существует повествование о том, как однажды большая группа людей из племен Аус и Хазрадж сидели вместе и беседовали с любовью и согласием. И в это время один дерзкий иудей добрался до этого собрания и начал упоминать битву при Буасе. Это была ужасная война, которая произошла между этими 2 племенами за несколько лет до хиджры, и в которой многие люди из числа аусов и хазраджей были убиты от рук друг друга. Как только была упомянута эта война, воспоминания о прошлом освежились, и сцены древней вражды начали проходить перед глазами различных эмоциональных людей. Результатом стало то, что из-за сатирических замечаний, насмешек и клеветы дело обострилось до такой степени, что обе стороны обнажили свои кинжалы прямо на этом собрании. Однако, слава Богу, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был своевременно уведомлен, и он немедленно прибыл на место происшествия вместе с общиной мухаджиров и успокоил обе стороны. Он также упрекнул их, сказав: «Вы следуете путем невежества, пока я среди вас. Вы не цените милость Бога за то, что посредством ислама Он сделал вас братьями». Ансары были настолько глубоко тронуты этим предостережением, что из их глаз потекли слезы, и они начали обнимать друг друга, раскаиваясь в своем поступке. Когда произошла битва при Бадре, и Всевышний Аллах по своей милости даровал мусульманам убедительную победу над очень свирепой армией курайшитов, несмотря на то, что их было мало и у них не было необходимых средств, и видные лидеры Мекки были обращены в прах, иудеи Медины сгорели в огне из-за ревности. Они начали открыто бросать язвительные комментарии в адрес мусульман и публично заявляли на собраниях: «Ну и что вы победили армию курайшитов? Пусть Мухаммад сразится с нами, и мы покажем, как ведутся войны». Это обострилось до такой степени, что на одном собрании они даже произнесли эти слова в присутствии святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним.
Также существует повествование о том, что после битвы при Бадре, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вернулся в Медину, однажды он собрал иудеев и увещевал их принять ислам. Вожди иудеев отреагировали на это миролюбивое и наполненное сочувствием обращение святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, следующими словами. «О Мухаммад, кажется, что ты, вероятно, стал высокомерным после убийства нескольких курайшитов. Эти люди были неопытны в военном искусстве. Если бы тебе пришлось сражаться с нами, ты бы узнал, что такое настоящие войны». Иудеи не остановились только на угрозе, а скорее начали составлять заговоры с целью убийства святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Есть предание, что в те дни, когда верный сподвижник по имени Талха бин Бара был близок к смерти, он завещал: «Если я умру ночью, святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не следует сообщать о моей заупокойной молитве, чтобы не случилось несчастье со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, от рук иудеев из-за меня». Поэтому после смерти при Бадре иудеи открыто начали сеять смуту, и поскольку среди иудеев Медины самыми могущественными и смелыми были иудеи племени Бану Кинка, именно они первыми начали нарушать договор. Историки пишут об этом. Это означает, что среди иудеев Медины иудеи племени Бану Кинка были первыми, кто нарушил договор, заключенный между ними и святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. После битвы при Бадре они начали яростно бунтовать и открыто выражали свою неприязнь и злобу. Таким образом, они нарушили свой договор и соглашение. Однако, несмотря на эти события, под руководством своего учителя, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, мусульмане проявляли терпение во всех отношениях и ни при каких условиях не позволяли своим эмоциям брать верх над ними. В хадисе рассказывается, что после заключения договора с иудеями, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, даже проявлял особую заботу о защите их чувств. Однажды между мусульманином и иудеем вспыхнул спор. Иудей утверждал, что пророк Моисей, мир ему, имеет превосходство над всеми другими пророками. Мусульманин был разгневан этим, и он резко обошелся с этим человеком, ответив, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, имеет превосходство над всеми посланниками. Когда святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сообщили об этом, он был недоволен и упрекнул этого сподвижника, сказав: «Это не твоя задача говорить о превосходстве Божьих посланников друг над другом». Затем святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, упомянул о частичном превосходстве пророка Моисея, мир ему, и утешил этого иудея. Однако, несмотря на это, наполненное любовью поведение святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, иудеи продолжали усугублять свои злодеяния. В конце концов, именно иудеи создали повод для войны, и их открытую враждебность невозможно было укротить. Случилось так, что мусульманка зашла в лавку иудея на рынке, чтобы купить кое-какие товары. Несколько злых иудеев, которые тогда сидели в магазине, начали преследовать ее самым дерзким образом. И даже сам владелец магазина совершил злое дело. Эта женщина даже не подозревала, что он прикрепил подол ее юбки к накидке на спине шипом или чем-то в этом роде. В результате, когда эта женщина встала, чтобы уйти из-за их грубого поведения, обнажилась нижняя часть ее тела, при виде чего иудейские лавочники и его сообщники разразились смехом. Возмущенная мусульманка закричала и позвала на помощь. Случилось так, что поблизости присутствовал мусульманин. Он бросился на место происшествия, и по взаимной стычке иудейский лавочник был убит. После этого этот мусульманин со всех сторон был пронзен мечами и убит. Когда мусульманам сообщили об этом событии, вызвавшем всеобщее возмущение, их глаза от ярости налились кровью. С другой стороны, иудеи, которые хотели использовать этот инцидент в качестве предлога для драки, они собрались большой толпой, и разразился бунт. Когда святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сообщили об этом, он собрал вождей Бану Кинка и объяснил им, что такое поведение недопустимо, и они должны воздерживаться от такого зла и бояться Бога. Но вместо того, чтобы выразить свое разочарование и раскаяние, они ответили непреклонностью и повторили свою предыдущую угрозу: «Не становитесь высокомерными из-за своей победы при Бадре».
Когда тебе предстанет сразиться с нами, ты узнаешь, что такое настоящие войны. Не имея другого выбора, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает им, отправился к крепостям племени Бану Кинка с отрядом сподвижников. Теперь это была последняя возможность для них выразить свое раскаяние в своих действиях, но вместо этого они приготовились воевать. Поэтому была объявлена война, и силы ислама и иудаизма вышли на битву друг с другом. Согласно обычаю той эпохи, метод ведения войны заключался в том, что одна сторона защищалась в своих крепостях и ожидала. Противостоящие силы осаждали крепость, и всякий раз, когда предоставлялась возможность, время от времени предпринимались атаки друг на друга. Это продолжалось бы до тех пор, пока окружающая армия либо теряла надежду захватить крепость и снимала осаду, и это считалось победой осажденных, или, будучи не в состоянии собрать силы, чтобы отразить натиск, осажденные открывали ворота своей крепости и сдавались победителям, осаждающим их. В этом случае иудеи племени Бану Кинка применили ту же тактику и закрылись в своих крепостях. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, взял в осаду их крепости, и эта осада непрерывно продолжалась в течение 15 дней. Наконец, когда вся сила и высокомерие Бану Кинка были разбиты вдребезги, они открыли ворота своих крепостей с условием, что, хотя их богатство станет принадлежать мусульманам, их жизни и семьи будут прощены. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, принял это условие. Несмотря на то, что согласно закону пророка Моисея, все эти люди подлежали смертной казни, и согласно первоначальному соглашению к ним должен был быть применен суд закона Моисея. Однако, поскольку это было первое преступление, совершенное этим народом, милосердный и всепрощающий характер святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, никогда не мог быть склонен к крайнему наказанию, которое должно было быть назначено только в качестве окончательного законного средства защиты. Однако, с другой стороны, позволить такому вероломному и мятежному племени остаться в Медине было не меньше, чем оставить змею в траве, особенно когда группа лицемеров из числа аусов и хазраджей уже присутствовали в Медине, и в то время как внешне присутствовала оппозиция всего народа Медины. Аравия сильно огорчила мусульман. В таких обстоятельствах единственным решением, которое мог вынести святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, было то, чтобы племя Бану Кинка покинуло Медину. По сравнению с их преступлением и принимая во внимание обстоятельства той эпохи, это было очень мягким наказанием. Более того, целью этого наказания была безопасность Медины. Тем не менее, для кочевых племен Аравии не было ничего необычного в том, чтобы переезжать с одного места на другое, особенно когда племя не владело никакой собственностью в виде земли и фруктовых садов, а у племени Бану Кинка их не было. Всему племени была предоставлена возможность покинуть одно место и поселиться где-нибудь в другом месте, в мире и безопасности. Таким образом, племя Бану Кинка мирно покинуло Медину и поселилось в Сирии. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, возложил задачу по надзору за необходимыми приготовлениями и так далее, связанными с их отъездом, на сподвижника по имени Убада бин Самит, который был из числа их сообщников. Убада бин Самит сопровождал Бану Кинка в течение нескольких остановок и, благополучно отправив их, вернулся обратно. Трофеи, которые получили мусульмане, состояли только из оружия и ювелирных инструментов. В различных повествованиях об Бану Кинка рассказывается, что когда они открыли ворота своих крепостей и сдались святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, из-за их предательства, мятежа и жестокости, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, намеревался казнить их воинов. Но после заступничества Абдуллаха бин Убая бин Салюля, вождя лицемеров, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отказался от этого намерения. Однако ученые-исследователи не признали эти повествования подлинными. Причина в том, что когда в других повествованиях прямо упоминается, что Бану Кинка открыли свои ворота при условии, что их жизни и жизни их семей будут сохранены, абсолютно невозможно согласиться с тем, что после принятия этого условия святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, мог следовать какому-либо другому курсу действий. В то время как на самом деле даже условие, выдвинутое Бану Кинка о том, что их жизни будут сохранены, демонстрирует тот факт, что они сами знали, что их законным наказанием должна быть смерть.
Однако они воззвали к милосердию святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и были готовы открыть ворота своей крепости, получив заверение в том, что они не будут казнены. Однако, хотя святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, простил их благодаря своему милосердному нраву, кажется, что в глазах Всевышнего эти люди больше не были достойны того, чтобы их оставили в живых на земле из-за их злых дел и преступлений. Таким образом, менее чем через год после переселения этих людей и вместо их ссылки среди них вспыхнула эпидемия, в результате чего все племя пало ее жертвой и было смешано с пылью. Поход на Бану Кинка состоялся на 2-м году по хиджре в месяц Зуль-Хиджа. В этом походе знамя посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находилось в руках Хазрата Хамзы. О событии его мученической смерти я уже рассказывал. Всевышний Аллах заранее сообщил посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, о его смерти. Хазрат Анас, да будет доволен им Аллах, повествует. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Во сне я увидел, что бегу за буйволом, и кончик моего меча был сломан». Затем он дал толкование этого своего сна, что буйвол означает убийство их вождей, сломанный кончик меча означает его родственников. В итоге случилось так, что Хазрат Хамза был убит, а посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, убил Талху, знаменосца неверных. Неверные отрезали Хазрату Хамзе нос и уши, и они также распороли ему живот. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, увидел тело Хазрата Хамзы, он был сильно рассержен. Он сказал: «Если Всевышний Аллах одарит меня победой над этими людьми, я таким же образом обезображу 30 их мертвых тел». Еще в одном повествовании говорится о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поклявшись Аллахом, сказал: «Я обезображу таким же образом 70 мертвых тел этих людей». После этого Всевышний Аллах не спаслал ему следующий аят священного Корана. «И если вы наказываете, то наказывайте подобно тому, как вы были наказаны. А если вы терпите, то, несомненно, это лучше для терпеливых». В связи с этим посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Тогда я окажусь среди терпеливых», и после этого он заплатил выкуп из-за своей клятвы. Хазрат Ибн Аббас повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Вчера ночью я вошел в рай и увидел Джафара, летающего с ангелами. Хамза сидел там, опираясь на трон». Хазрат Анас повествует: в день битвы при Ухуде посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проходил мимо мертвого тела Хамзы и увидел, что у него отрезаны нос и уши. После этого он сказал: «Если бы я не боялся скорби Софии, я оставил бы его тело в таком же состоянии. Его тело съели бы птицы и хищники. В судный день Всевышний Аллах вытащил бы его из их животов. Затем он завернул бы его в свою чадру в качестве савана». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаху, увидев его тело, проявил терпение и увещевал об этом сестру Хамзы и свою тетю по отцу. Об этом я уже рассказывал. Об этом рассказывал Хазрат 4-й халиф обетованного Мессии в своей первой речи в качестве халифа на Джальсе Саля, ежегодном съезде общины. Он сказал: «Любовь посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, можно было увидеть тогда, когда он стоял возле мертвого тела Хамзы. Он сказал: «О Хамза, сегодня я ощущаю сильную печаль. О Аллах, не обременяй меня больше такой печалью». В этот момент к нему подошли его тетя София и сестра Хамзы. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не разрешил ему видеть его мертвое тело, опасаясь того, что они не смогут вытерпеть этого. Однако он разрешил ему видеть его тело после их обещания вытерпеть это.
Когда они увидели его тело, они убедились, что неверно отрезали ему нос и уши и вырвали сердце из его груди. Однако Хазрат София выполнила свое обещание и вытерпела это. Она не смогла сдержать своих слез и, сказав «Инна лиляхи ва инна иляхи раджун», села и заплакала. Но при этом она ни одного слова не произнесла громко. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, тоже сел возле нее и заплакал. Когда она проливала мало слез, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, тоже проливал их мало. Когда она сильно плакал и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Они провели в таком состоянии несколько минут, и таким был траур в семье посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Это и является сунной посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вошел в Медину, в каждом доме был траур. Люди громко плакали, упоминая своих мучеников. Услышав их плач, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, печально сказал: «У Хамзы не осталось людей, которые бы так плакали за него. Да и кто может так плакать за него, если семья посланника Аллаха постоянно увещевается проявлять терпение?» Когда ансары услышали эти печальные слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, они прибежали к своим женам и сказали им: «Прекратите плакать за своих родственников, плачьте за Хамзу». После этого они стали плакать, упоминая Хамзу. Многие жены ансаров собрались в доме посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и стали плакать громким голосом, упоминая Хамзу. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вышел из дома и, поблагодарив их, сказал: «Нельзя таким образом проявлять траур. С этого дня такой траур был запрещен». Достанем и жертвой у ног посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Каким же великим учителем нравственности он был! Он был ниспослан с духовных небес для того, чтобы научить нас. Каким же он был дальновидным, его взор достиг самых глубин человеческой природы. Если бы он запретил такой траур сразу, то, наверное, многим женщинам ансаров это не понравилось бы. Однако он очень мудро повернул их траур к трауру по Хамзе, и когда он запретил такой траур, он запретил траур по своему дяде. Посмотрите, какой выбор сделал Всевышний Аллах. Какого великого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, он отправил для наставления своих творений. Того, кто так глубоко знал все тонкости человеческой натуры. Когда мы размышляем над этим методом обучения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, из сердца невольно исходит возглас: «О пророк Аллаха, да станут жертвой у твоих ног наша жизнь, имущество и наши дети. О пророк Аллаха, да снизойдут на тебя сотни тысяч благословений Всевышнего Аллаха. О океан красоты и благодеяний, у тебя нет берегов, ты вечен. О пророк Аллаха, сотни тысяч благословений на тебя. Клянусь единобожием Бога небес и земли, ты уникален среди всех его творений, как на земле, так и на небесах. Никто не был и не будет подобным тебе». В этой цитате при упоминании Хазрата Хамзы были упомянуты эти качества посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В следующих проповедях я расскажу о других сподвижниках. Иншаллах, послезавтра начнется Новый год. Молитесь, чтобы этот год стал для нас благословенным. Пусть Всевышний Аллах одарит нас своим благословением в Новом году. Пусть этот Новый год станет для общины благословенным в каждом аспекте. Пусть Всевышний Аллах уничтожит все планы наших противников. Пусть Всевышний Аллах больше, чем прежде, одарит возможность у всех мусульман Ахмади в мире осуществить цель своей жизни. Также молитесь ради мира во всем мире. Пусть Всевышний Аллах спасет этот мир от всевозможных войн.
Состояние мира ухудшается день за днем. Мир уже стоит на краю пропасти гибели. Никто не знает, что произойдет. Каждый защищает только свои интересы. Пусть Всевышний Аллах окажет нам свою милость. Также много молитесь за своих притесненных братьев. Пусть Всевышний Аллах спасет нашу общину от всяческих притеснений в новом году. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر